Я резиновую Ксюшу на помойке подобрал. Про нее стишки Орлуша как-то раз уже писал. Ее сильно передули, нам инструкции не читать. Азия в натуре хули, некогда, скорее ебать. Надувная кукла эта лопнула от суеты. Ротик узкий для минерта будто бы набрал воды. Плоскенький ее ебальник грустно на меня смотрел. Надо ей под умывальник, чтобы взгляд повеселел. Вмиг решение простое на умишко мой пришло. Я ж могу и раком, стоя, Ксюшу отодрать легко. Притащил домой, проклеил там, где лопнуло клейком. Тот, кто там ее посеял, был реальным мудаком. Была дырка небольшая, справился я с ней в момент. Мне помог с бедой такой клей с названием «Момент». Ждать просушки с ним не нужно. Сразу сохнет суперклей. Темперамент меня южный подгонял. Давай, скорей. И отмыв от пыли Ксюшу, взяв насосик небольшой, я в резиновую душу воздух стал качать рукой. Ксюша стала расправляться. Жопа сиськи хоть куда. Ох, скорей бы ей отдаться, так манит ее манда. В ожидании интима я объявле замечтал. Тут жена вернулась, Сима. Что, блядь, тут за карнавал? Наспех закупорив Ксюшку, бросив под кровать насос, стал спасать свою игрушку, отвечая на вопрос. Говорю, купил для моря круг спасательный тебе, чтобы ты не знала горя, плавала б теперь везде. Можно пользовать плавсредство, это дома, как матрас. Я мечтал об этом с детства, вдруг я слышу. «Пидорас! Ах ты, извращенец старый!» На меня она кричит. «Я тащу жратву с базара, он с бледями здесь сидит. Захотелось молодухи, я ж не ёбана давно, и меня, скрутив за ухи, растоптало, как говно. Инвалид, кричит ебаный, где супружеский твой долг? Чтоб ты сдох, мудак неладный, давно вышел с тебя толк». Небольшое отступление. Симу год уже не драл. Но какое наслаждение драть раздолбанный анал. Про пизду нет разговоров, пролетает как ведро. Там теряешься в просторах, у меня же не бревно. Может, кто-то тут не скажет, так ты трахай мужиков. Нет, братва, под пыткой даже я на это не готов. В общем, я дрочил немного, с Кулаковой баловал. В день раз пять, совсем немного, а вот Симою не спал. Хиросима, Хиросима, хуже атомной войны. Как ни тыкай, все, блядь, мимо. Можешь не снимать штаны. Хиросима, Хиросима, да чего ж ты хороша. Мной духовно ты любима, а в постели иди на. Опостылила подруга, да к тому же в бегудях. В общем, секса хуй, супруги, я других ебал во снах. Но вернемся мы в квартиру, где я с тварью той живу. Ксюшей спрятался в сортире, чтоб предаться куражу. Так хотела трахнуть Ксюшу, как-никак звезда ТВ, девственность ее нарушить, в губки сладкие войти, чтоб потом друзьям трепаться, как красотку отымел. Ксюша стала отдаваться, я интимно засопел. Тут с петель слетает дверца. Это Сима был удар. Дрожит Ксюшенька на перце, будто в жопе скипидар. Сима милую хватает, ах ты, курва, блядь, орёт. И отверткой протыкает ее пухленький живот. Ну, страна, какие нравы! Опять попрана любовь, как на Западе все правы. Дикарями стоим вновь. На глазах подружка тает, сиськи сдулись, жалкий вид. А супруга продолжает откровенный геноцид. Взяла ножницы большие, режет вдоль и поперек. Да еще к тому ж тупые, умирает мой цветок. Вот от Ксюши остаются лишь резинок ряд полос, с моих глазок слезы льются, сопли покидают нос. «Ах ты так!» — кричу супруге. «На, паскуда, получай!» — крик летит по всей округе. «Навсегда, Мурло, прощай!» И, схватив ее за жопу, бросил Симу я в окно.
Пусть баланду буду лопать, мне без Ксюши все равно. Вниз летела долго Сима со второго этажа. И была неотразима в гробу, очень хороша. Нет, блядь, повести печальней про романтику, любовь. Чем подруга натуральней, тем все больше портит кровь. Схорони свою Симушу, отмотав 3 года срок. Ксюшу я купил получше, той, что стала мне не впрок. И теперь хоть день, хоть вечер, на кроватке мы вдвоем. Я интимом обеспечен, мне не надо девок съем. С подогревом Ксюши это, так сосет сплошной отпад. Неземной кайф от минета, совершенный автомат. До чего в натуре, братцы, техника любви дошла. Молодцы, друзья китайцы, инженерам тем хвала. Ксюша так меня заводит, будто мне 15 лет. В нее входит и выходит, темп такой, тушите свет. Доктор мне сказал на медне, что я с ней помолодел. Так что, мужики, все бредни, что стоять хуй не хотел. Импотенция в мозгах вся, повторяют нам врачи. Это все в натуре басни. Так что, Ксюша, ты дрочи. Лишь с резиновой сношайся, но дунай, Ксюша, класс. В чувствах радостных купайся, получай любви экстаз. Не кричит, мозги не парит и всегда тебе дает жизнерадость. Счастье дарит, хочешь попу, хочешь в рот. Ласково, не трепет нервы, еще песенки поет. Мне не надо больше стервы, от которой не встает. От резиновых изделий лишь спокойствие одно, лучше всяких рукоделий, блядских жен, друзья, оно. Да к тому же нет болезней, не страшны сифон и спирт. Ксюши секс для всех полезен, к счастью, с нею путь открыт. Эту истину простую случай мне помог понять. Бабы все теперь по хую, надувных надо ебать.